Друзья, сегодня я вас познакомлю с очень интересным автомобилем, родом из солнечной Каталонии. Встречайте Seat Altea. Soon as I walk through the door, designer is at the toe. Yeah, young nigga all about his dough. My nigga come get your hoe. Yeah, pay cash I don't have a note. Hell yeah, I want me a Rolls Royce. Spent 20 racks on my Rolls chain. These niggas hating is so lame. Seat для меня это прежде всего раллийные и кольцевые автомобили. Они участвовали в WRC и в мировом кузовном чемпионате. Ныне Seat – это ВАГ, но это не обычный двухлитровый семейный минивэн. Он прошит на Stage 1, и здесь совершенно новая выхлопная система. Выхлопная система изготовлена полностью в ВСТ-сервис, от даунпайпа до насадок. Это управляемая система с двумя режимами. Мы ВСТ-сервис знаем автомобили Volkswagen Group досконально. Если у вас есть автомобиль ВАГ, приезжайте к нам на диагностику и ремонт.